Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я снимаю видео по Террарии, точнее я буду снимать по нему все прохождение игры. И начнем. Для начала создадим нового персонажа. Ну, выберем на рандом какого-нибудь прикольненького. Блин, какие-то негры. О, но нормально я думаю сракезу назовем его чен пусть будет так чен так и создаем мир создам наверное или маленький или средний я не знаю точно надо подумать ладно пусть будет ма а средний просто будет World mm -hmm. нажимаем создается как видите я купил новую это игру в стиме и она не очень дорогая но он, вы не пожалеете на, если вы ее купите потому что со время новое обновление добавлено новые много вещей почти что это каждый месяц добавляются новое обновление и что-нибудь какая-нибудь профилактика и добавляет более новые вещи и лучше всего так ну наверное я сейчас остановлю пока что видео пока загружается мир он долго загружается поскольку. и вот наш мир создался на какой-то идиотской горе с идиотским кинжалом который никогда не нужен так нам надо закрыли, дебил. Сейчас наберем гелия, из него сделаем факелы. Нам еще надо дерево. Так. Ну, тут, наверное, создадим дом свой. Возле респауна. Так, нарубим дерево для начала. Ну вот, игра очень интересная могу сказать вас сразу затянет как вы начнете играть но если вы уже играли то это хорошо так. сейчас вот это наверное срубим От... и оставим несколько деревьев угу. Вот мы уже нормальность. Сейчас будем строить дом. Возводить, так сказать. Так, вот, так вот. Ну, Примерно такой высоты сделаем для начала, потом будем побольше. Так. так. Сделаем верстак но это обязательно обязательно так надо сделать меч что-то с этим кинжалом хрен походит. Ну, он хренов очень надо сделать еще двери это обязательно и опять вот дерево уже закончилось так. да нет а да что такое и вот самое. мура Посмотрим, что? Yeah. Тут э, можно в э, новом обновлении можно создавать броню из э, дерева, например. Это очень удобно, хоть она прибавляет мало брони, но это помогает для начала. Также э, появилось больше сердечек, ну, которые прибавляют максимальное количество хп. Э, их можно почувствовать везде найти, они очень много попадаются почти что в каждом подземелье можно найти там по три по четыре ну как то так, так. Надо создать вторую дверь вот видите можно создавать броню теперь так еще один стул ну чтоб он пс приходил так, и... так вот это Все двери поставь. Надо поставить теперь стол и стулья и возвести стену. Блин, такой меч маленький какой-то. Вот, вот. Гель нужен для факелов закроем для чтобы никто не приходил. Ну, пойдем дальше рубить де дерево. Сейчас нам надо сделать деревянную стену. Поскольку МПС не приходят в обычный дом, как бы если создать, они надо специальные условия для них делать. Это чтобы был факел хоть один. И несколько этих стулов. Ну, короче, из один стол. Ну, это для одного МПС. Потом еще можно возводить, чтобы приходили все МПС. Подожди, сейчас. Так, надо возвести стенку. Так, вот она эта стена. Блин, не то создал. Это не надо. то я думаю, подойдет. Тут так, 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 так. со стеной дом становится еще красивее, мне кажется, так. надо факела поставить это обязательно так, вот так вот. сейчас еще немного пройдусь тут вот уже нашли ресурсы хорошие с чего можно сделать наковальню сделаем и как этот Давай. И доспехи, и оружие можем сделать. Сейчас надо нарубить камня побольше, чтобы сделать печь. Там можно сделать сливки. Так, сейчас рубим. Сейчас надо еще найти темный мир посмотреть какой потому что сколько я искал почему-то мне находился всегда красный мир а он не такой уж хороший там потому что когда вызываешь босса ну чтобы вызвать метеорит он прилетает там такой мозг и этого мозга очень трудно как бы убивать он потому что наносит урон больше ну и чё а на обычном черном мире там как бы этот вызывается червь такой просто мечом машешь и наносишь ему урон его легко очень убить и потом собираешь э, кирку с которой можно добывать холстолный и обсидиум ну все я думаю и вот один нпс как бы Скоро он придет домой к нам будет жить или он уже живет. Да, он уже живет. Вот показано. Так. А, надо создать печь, точно. Если, конечно, хватит. Ага. А чего-то не хватает, надо посмотреть. Вот, этот НПС, короче, он показывает, из чего можно что скрафтить. Вот, вставляешь вещь и он показывает. Так. Да блин. Вещь. Надо 20 камней. Угу. У меня 16. Вот в чем проблема. камня хватает. Теперь можно сделать печь. Я думаю, уже буду заканчивать свой, свое видео. Так, надо создать факелов уже побольше. печь вот она нашел поставим печку оп все теперь можно создать 4 тимбер э, ну руб... точнее слитки из них можно сделать спики, ну и всякое оружие так вот надели шапку начала я думаю на сегодня закончу наверное подписывайтесь на канал до свидания думаю вам понравилось этот обзор спасибо до свидания